Приехать в город, где ты никому не нужен, смотреть на небо, плывут свинцовые тучи, и думать о Кришне. Вот он идет вдоль Ямуны, в руках его посох и дудочка из бамбука, перо павлинье, желтая доти из шелка. За ним бежит неуклюжий смешной теленок, но он не видит теленка, Ямуны, леса, не видит солнца, не слышит пенья кукушек, шмелей жужжанья и плеска волны о берег. В глазах его слезы. О чем же ты плачешь, Кришна? Он плачет совсем как ребенок, как маленький мальчик. Лебедь плывет по черным водам Калинди, ветер с Ямуны играет с его кудрями. О чем же ты плачешь? Слеза по щеке скатилась. Я плачу о тех, кто забыл меня и оставил. Я плачу о тех, кто обиделся и отвернулся, кто счастье ищет, навеки покинув Вриндаван, кто хочет гордо своими идти путями. Я плачу о тех, чье сердце стало как камень. Постой, не надо, а то я тоже заплачу. Что делать, Кришна? Насильно ведь мил не будешь. Не плачь же, Кришна. Ну хочешь, и я отправлюсь за ними вдогонку, крича и маша руками. Они остановятся, пусть на одно мгновение, и я им скажу, как скучает по ним Вриндаван, как нам не хватает их чистого звонкого смеха, как вянет без них Кадамба у Кали-Гата. Я буду снова и снова твердить твое имя. Кришна, Кришна, только не надо плакать. Приехать в город, где ты никому не нужен, смотреть на небо, плывут свинцовые тучи, по улицам ходят люди, забывшие Кришну. Впечатление? Ну, мне очень понравилось. Как бы я немножко эзотерикой занимаюсь, немножко этим увлекаюсь, поэтому мне это близко. Спасибо за внимание. А вам понравилось? Очень даже интересно, конечно, понравилось. А что бы не нравится? А самой захотелось танцевать. Спасибо. Можете рассказать о своих впечатлениях? Молодцы, видите, хорошо, понравилось нам, девочки. И мы немножко повеселились вместе с вами. А можете Хари Кришна сказать? Хари Кришна можете сказать? Хари Кришна? Надо же в другую сторону. Krishna, Krishna Hare Hare.
Hare Rama
Hare Rama,
But it will happen because it's much needed. Amen, brothers and sisters.